Привет, Надя. И тебе доброе утро. Как жизнь? Как все маешь? Что делаешь? Чи Кто по жизни? Я понял, мама, Саша, доброе утро. Я понял, что вы запомнили имена. Это очень классно. Вериаю фронт на Ясно, спасибо. сейчас допьем кофе и будем отвечать на комментарии. One minute, please.

Ясно. конкретно, да конкретно. Я бы сказал, люди скиби Скибиди доп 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 ес ес. Yes, Скибиди дабл дип дип. You know, блин. Давайте почитаем те казусы, которые люди оставляют под моими видео в виде комментариев. Уже написала написали, мама любит стазик. Ему кто-то меня поправил. Да. Начало положено. Да. Чудо чудной. Такое чувство, что он не весь. Так, пишу, шовый. Малый. На Увазе. Увазе. Я понял. Я чувствую, что он не весь. Это как понял. Что это меня эта спина чухается, а? Мама моя любит тебя. Спасибо. Глянем детекторы. То есть написал сусиды кэтеры. За 200 тысяч гривен. Вивара. Ссылочек ушилка. Коростенского района, я такое село. Примерно, примерно это да. Под стриги. Сейчас сказал, 200 тысяч. Скидайте на карту, ссылочки, номера карт. В описании. Скидайте. Кадак. О чем? Кинем просто сердечко, тетери, пускай будет тетери. Че мне? <свистит> Хозяк. Каз кахак. И не козяк, и не кахак, и не кадак. Каракадак. You know, блин. <свистит> Земля, привет. Дима, привет. Нифига у вас. Прихмахерская дорогая, да, очень. у нас ну очень очень дорогие полихмахерские 200 тысяч 200 тысяч привет вадим я сижу отвечай на комментарии стандартно в 5 утра отвечаю на них сегодня я поспал в жизни так бывает Я з Решетівки, зараз проживаю в Америці. Клас, Андрій. Класно, може я коли небудь тоже буду в Америці. Я вчу англійський. Мой англійський is good. You know, блин. Нереально стараюсь, надо буде сьогодні слова вчити. Читаю книги на англійському. Дивлюся блогеров англоговорящих. Ну, то есть, прям стараюсь. Вчу слова, вчу, говор... вчу зговорити. Не, Вячеслав, не знаю. Надо тебе англичанку. You know, блин. <смех> <смех> молоденько. Естественно, молоденько. Ну только молоденько. там пишут много молодцы, кто знает, мы вчера на шашлык ездил с батьками, покушал. Дима, скажи, пожалуйста, это, пожалуйста, это такой прикол писать безграмотно или ты по-другому не умеешь? Вопрос без прикола, спросила. Серьезно. Ты мне скажи к вам, Юля, привет. Естественно. Чтобы упала, чтобы улила днем и ночью, да? слава богу, нема. Юля, ты жесть. Ты в Полтаве продаешь молочку на Шевченко. Не, это не я был. Мы коросты не продаем, это Житомирская область. Гляньте, как моя косичка выпрыгивает, да? Я еще красавец. すんまひきもおしゃれです。 на кровать, и я ляжу. И мы будем отвечать на комментарии. Дай. дай. Mm. Полюби меня такой. Полюби меня такой. Возьмем чет. четкие. Четкие, четкие. то У бехах был. На карьере. Не, у бехах не был. Надо будет глянуть, что-то там за карьер. Обязательно гляну. Так, хатош на шампур одеваю только три кусочка да. Ну, мангал маленький, не влазит больше трех кусочков. Человек хай просто, хай. да, хай человек просто не понимает вообще, как э, шашлык делать. Да, Подвидится минулое видео, там и было три шматочка. Просто людям сердечки поотсылаем. А и сами это Все остальное. Да, в Коростыне я был. На Пашинском карьере. Очень классно. Мне это... В том году был. разу пять, наверное. Там очень классно. Советую. Так, уважаю гармонию, починка, дякую. Дякую. Дима, хай мама даст тебе пустушку. Окей. Давай 10 удушни за Америку. Вячеслав, 100 тысяч. 100 тысяч и отжимаюсь 10 раз. На карту хай придет 100 тысяч и я отжмусь 10 раз. Хоть даже 11. Я даже на це готов. 11 отжиманий. Ты можешь с пустым ротом разговаривать. Это уважение к людям, которые тебя смотрят. Напишем. Окей. Окей. Опять лайк. Бо не жалко. Дякую. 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 Люди, не жалейте лайков хотя бы. Ставьте лайки. Смачного. Дякую. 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 Ведешь себя как велико возрастный дурачок. Да. Да, я такой. Это я. Давай лучше 10 тысяч жеманий и 10 рублей с мне, а так не пойдет Вячеслав. Ты ж добрый не будь злым. Вот зажег хорошую вещь, Жадина, говядина. Зеленый огурец. По полу. Валяется. Никто его не ест. Да, Вячеслав? Может куклу купить. Да. Так, если не скрет, сколько вам лет? Еще один вопрос. Делавший соседь и хоть раз покажи своих друзей или вы семья отшельников? Мне двадцать три, и мы о отшельники. Ну і жулик ти. Не, Вячеслав, це ти щось обдурить мене рішив. Пополц валяється. Діма, а шашлик ти жарив на ставучик на кар'єрі? Це був кар'єр. Це був кар'єр. Возле Міжилічки, возле Васькович, мо знаєте. чи, чи. Мо такого знаєте, мо не знаєте. Надо буде в біхах глянути, що за кар'єр. Що там як? Я щось чув таке у біхах кар'єр але ніколи там не узнавав, не чув, не бачив. Батьки роботяжки, мама вогонь, молодець, сказала правду про ситуацію в школі. тут теж мудро розмірковує. В общем, дякую за підтримку. И смайликов классных, красивых, обязательно. Так что тут там? Чат не виснет хоть? А котик с хвостом, щегл. Так он же с хвостом. Ничего не понял. Нас кошка с хвостом. Там, вот это там мы были вчера на том месте. Так, то есть пишет смачного. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Вагит на кейце. Не. Просто жирненько. Наша кошка просто жирна. Мы уже одо вот здесь. Да. Ми вже одо здесь. Діма, спостерігаю за тобою недавно. Ти оригінальний. На все маєш свою думку. Тебе важко вивести з рівноваги. Можна ще багато чого писати. Дякую. За підтримку. Інтересно, що це за ефір такий був? Хорошо, мы там общались. и каждая наша кошка красавица. Кто бачу мою кошку? Появится еще раз Три мяса на одном шампуре. Где ваше мясо? Не куплено. не Напишем мне мне. Классно. Кошка, дякую, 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 дякую. Так, что там у нас? Ефир. Чат не Нет, все покигут. Все покупаете, в селе живешь, ничего нет. Стыд. Да, стыдно за вас. Все хорошо. Где ваше мясо? Вы все покупаете, вашей еды нет. Зачем вам село? нафиг, надо. Так и напишут. Нафиг. Нафиг. И не обращайте внимание, Я просто очень позитивный парень. Мало кто думает, что я либо конченый, либо с бреветом. Либо с красной карточкой. Но это совсем не так. Люди, перезапущу трансляцию, заходите за в новую. Трансляцию. Хоча 187 людей. Продовжаємо эту погнали? Я думал, что людей мало Вони добавилось. Люди не пробивні. Як завжди Тазики, туалетний папір на столі. Напишу жах. Як так можно? Ну і хорошо. Ну и сердечко тобі посылаю, пацан. Чи женщина? Или он. США с Все, давайте перезапустим трансляции, да? Опа. Погнали.